Ну все, в итоге перебрал двигатель. Ну так, чуть-чуть детонирует, но работает вообще, в принципе, неплохо. И приемистый. Вот такие дела, ребята. Так вот и закончился ремонт газели. Такая вот газель. Ладно, всем пока. Чините автомобили сами свои, не сдавайте всяким мастерам. В принципе, ничего сложного в этом нету. Всем пока.